периода. Вот в зону Белозеров. Рикошет! Это да гол. что Фантастика. это? Что это? 2 секунды. Какой рикошет! Это победа для Нефтекимика. Бросок по воротам. Всегда хорошее решение. Ну давайте еще раз Вот смотреть. здесь бросок. А даже не бросок, передача была. Ну и какой рикошет от клюшки собственного защитника. Он не промахнулся. Белозеров забивает победную шайбу. Это какая-то фантастика, друзья. Таких матчей мы видим очень мало с такими вообще развязками.